В настоящее время в городе проходят собрания по вопросам способов формирования фонда капитального ремонта. Согласно положению жилищного кодекса, собственники многоквартирных домов должны определиться, формировать ли денежные средства на капитальный ремонт дома на специальном счете, либо перечислять их на счет регионального оператора. С 11 числа начались собрания, и по сегодняшний день у нас фактически уже проведено 62 собрания. Из этих 62 собраний только лишь 2 дома выбрали специальный счет. При принятии решения о формировании фонда капитального ремонта на специальном счете свое согласие по выбору предложенного варианта должны дать не менее 2/3 собственников многоквартирного дома. При отсутствии кворума или непринятии решения о выборе фонда капитального ремонта все взносы в соответствии с жилищным кодексом будут перечислены на счет регионального оператора. Явка неактивная. Неактивно приходят жители, но собрания идут, и люди беспокоятся, выбирают, решают вопросы. И мы призываем, чтобы люди более активно отнеслись к тому, что нам всем сейчас предстоит стать плательщиками взноса на капитальный ремонт. Активность небольшая. По просьбе жителей, кто более активен, были проведены 2 собрания во внерабочее время, в выходные. Явка тоже не была большой. Поэтому нарекания, что проводится в рабочее время, не совсем соответствуют действительности из-за этого, что маленькая явка. Если кто-то очень активный и проявит инициативу, можем провести и в нерабочее время. Времени для принятия решения остается совсем немного, до 30 марта, так как уже с 1 по 10 апреля органы местного самоуправления должны издать нормативный документ о начислении взносов на счет регионального оператора.